Мне кажется, мой дом куда-то переехал. Да нет, родился здесь, живу, где жил. Но дом не здесь, куда-то он уехал. А известить меня забыл. Мой дом таким я помню с детства. Вокруг улыбки, все мне рады. Гуляй, где хочешь, много места. Для дум и дела не было преграды. Сейчас же страшно вечером ходить, как будто в Африке далекой, где Бармалей так сильно хочет вас убить. Ну не в Африке, но точно уж в глубокой. Всегда я знал, что я живу в стране большой и дружелюбной, где каждому я улыбнусь и помогу, и каждый приютит в комнате уютной. Сейчас встречаюсь изредка с людьми. Все или не говорят по-русски, или бабла и телевидение рабы. И дома у всех вдруг стали очень узки. Не знаю, чем вам, люди, помогу. Я вам не то, что мало нужен. Похоже, будет интереснее, если я умру. А то Москвы покров и так уж перегружен. Мой дом, где я живу без спеха. И что еще могу сказать? Мой дом куда-то переехал. И я пойду его искать.